что, народ, всем привет! Не забываем подписываться на мой канал. Там есть снизу кнопочка, ее нажимаем и смотрим. Все, народ, блядь, купил вам пожрать. Съездил на свои прицепы, блядь, на Колым, на свой, на подработку. Забрал бабки свои, вот, блядь. Купил маленько там покушать, там салатики, там хуятики, все тут. Хлеба, молока, блядь. На нашей работе опять непонятки. Вот так и живем, народ, в Челябинске. Если кто еще не знает, откуда мы. Народ, как сделать вкусные горячие бутерброды? Погнали. Берем хлеб, либо батон, без разницы, кому с чем удобнее и вкуснее. Берем хлеб, смазываем майонезиком и вот этой хренью остренькой. Она продается везде. Получается очень круто, лучше, чем с кетчупом, потому что некоторые добавляют кетчуп и майонез. С ней намного вкуснее. Так вот, добавляем все это, размазываем по хлебушку. Добавляем колбаски, огурчик, помидорка. Все это солим, потому что в бутерброде потом это чувствуется, что соли не хватает. Все посолили, добавили потом лучка. Сейчас мы нарежем его. Добавляем лучка, сыр у меня в холодильнике, все сыром. Берем еще по кусочку хлеба. Ну вот, ребят, что получилось. Короче, как-то так. Всем приятного аппетита. Ну что, народ, снимать, короче, вам нехуй. Работы толком нет, блядь. На прицепы только завтра, наверное, поеду вечером. У нас сейчас будет огнезащита по работе. 4000 микрон. Это будет пиздец как долго. Какая долгая покраска. А так, наверное, этот видос будет заканчиваться. На бутербродах, пацаны. Делайте все такие бутерброды, они пиздатые. Вот так живут суровые ребята в Челябинске. Да, в четверг вечером захотелось красной икры. И как-то похуй.